Поговорить со снабженцами после смены. Уж очень жмет. Хакон, Ты наконец-то здесь. Пошли. Яна услышала, что ты придешь, и они с Сарой ушли. Похоже, ты им не нравишься. а куда мы... Вальс, черт возьми. Спокойно, дай взглянуть. Дай взглянуть, я помогу. Блять, стой. Я помогу, покажи. Тихо, ты прорвешься. Что это? Рана от Лазаря? Ты убил Лукаса. Если бы не те кастеты, это бы заняло пару секунд все сделать. Думал, он боец получше. Что ты, блядь, несешь? С такими ранами нет смысла отрицать, Это ты верно? вырезал его тату и подбросил Барна. Вальц, он приказал. Работаешь с Вальцем и не сказал мне? Говна кусок. Ты не понимаешь. Вальц убил бы меня, как и Дилана. И любого, кто ему мешает. Мне нужно было бежать, Эйден. Я не мог сказать. Почему? Ты знаешь, что он мучил меня в детстве. Я не говорил тебе, чтобы защитить тебя. Потому что если ты узнаешь о своей сестре, Вальц убьет тебя. Где же он? Блядь! Где Вальц? Я должен был встретиться с ним под заводом электромобилей. В туннеле ВГМ. Эйден, здесь мне конец, понимаешь? Они убьют меня. Ты бросаешь меня? Бросаешь? Ты заслуживаешь сдохнуть здесь. Так в чем же дело? Сначала нужно найти снайпера. Правда? Ты сделаешь это? Жизнь за жизнь. И тогда мы будем в расчете. Видишь чертова снайпера? Нет, не вижу. Посмотри в бинокль. Заткнись. В пизду твои мудрые советы. Знаю, я облажался. Закрыли тему. Эти болты летят быстро и далеко. Найди какое-нибудь укрытие. Будто я и сам не догадался бы, Хакон. Сука! Хакон, я тут на виду. Беги, парень. Вот меткая сволочь. Я его вижу, Эйден. Он еще на крышах. Вперед!
Черт, он сбросил лестницу. Не то чтобы сюрприз. Мы что-нибудь придумаем. Эй, ты еще жив? Пока да. Нужно как-то его обойти. Ёбаный Вильгельмтельм. Так попасть в меня. Кто еще хочет тебя убить? Айтер? Миротворцы? Давно сбился со счета. Попался, гнида! Что? Почему ты его защищаешь? Кто твой босс? Ёбаный Санта-Клаус! Тебя это не касается! Учись выбирать друзей! Зачем тебе Хакон? Из-за убийства Лукаса? Передай Хакону, это еще не конец! Эй, стой, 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 стой! Хакон, ты еще жив? Счетчик еще крутится. Хакон, она сбежала. Можешь выдохнуть. Пока что. Она? Это была женщина? Черт. Да, и ты ей не нравишься. Что-то личное. Личное, да. Это не сильно сужает круг. Но я знаю, кто это. Осторожней с ней, Эйден. Она одна из самых опасных людей на свете. Учту. А теперь я в Централ Луп. Берегись Вальца, Эйден. Ренегаты проникли в центр города, и они работают на него. Ему нужен твой ключ. Хватит с меня твоих советов. Софи, нужна помощь, чтобы попасть в центр. Один чел обещал отвезти меня, но возникли осложнения. Люди Айтера еще отбиваются. Они забаррикадировались в туннеле. Я не могу тебе помочь. А как же наш договор? Спокойно. Послушай, есть другая дорога в центр. Старый туннель под холмами у мотеля Танго. Им пользовались контрабандисты. Миротворцы даже не знают о нем. Он закрыт уже много лет. Но если тебе удастся запустить генераторы, ты сможешь добраться до центра. И ты говоришь только сейчас? Прости, Эйден. Я хочу помочь тебе, но больше всего я хочу помочь пацану. Удачи, Пилигрим.
Эйден, ты на связи? Типа того, но я занят. Просто хочу предупредить, миротворцы зашевелились. Они ищут тебя. Будь осторожен. Удачи. Туннель ВГМ. Не об этом ли месте говорил Хакон? Вальца нет и в помине. Черт. Может, здесь есть какой-нибудь генератор? Что за... Только тебя не хватало. Итак, посмотрим, что за дверью номер 1. Эйден, не звонишь мне, не пишешь. А так все хорошо начиналось. Вальц приказал убить Лукаса. Детектив Эйден не успокоится, пока не закроет дело. Думаешь, я поверю? С какой стати? Потому что Вальц здесь. Стоять! Парни, обыщите туннель. А зачем Вальцу убивать Лукаса? Ослабить миротворцев, расколоть на части, посеять хаос. Откуда мне знать? Ненавижу, блядь, политику. А ты выбрал не ту сторону. Что еще здесь обсуждать? Айтер! Айтер! Они штурмуют штаб-квартиру! Базарный! Они захватили станцию метро! Какого черта? Ну, откройте эту дверь! Ах ты, сука! Тихо! Я говорил, Айтер. Свет вырубился. Нужно найти щиток. Что здесь происходит? Кто его выключил? А ты как думаешь? Теперь ты решил поумничать? Я к чему? Идем за ним. М? Тебе все равно не сбежать. Ладно, ищи щиток с предохранителями. Здесь должна быть подсобка. Хайпер, проверь другой вход, а вы двое обыщите туннель. Это лабиринт. Но если Вальц прячется здесь, он оставил след, как любой слизняк. Идем, Эйден.
но все затоплено. Мне это не нравится, лейтенант. Тут все было вырублено 15 лет назад. Ищи дальше. Надеюсь, замкнуло не из-за Здесь этого. кто-то был. Выдернул шнур. Как он здесь бывал? Я с трудом сюда Блин, кто-то запер эту дверь. Эй, там кто-то есть! Это он! Взять его! Ты ответишь за Лукаса. Ты все на поводке у Джека Мэтта. Прибереги это для суда, а потом тебе отрубят голову. Ты правда думаешь, что все закончится именно этим, лейтенант? Смерть Лукаса — это только начало. Признаешься, что убил его? Взять его. Почему его смерть тебя волнует? Тебе не нравится новая роль? Новые стимулы, положение, новые возможности? Неужели я не заслуживаю хотя бы спасибо? Хорошо сказано, но с меня хватит. В наручники его. Я рад, что ты наконец с нами, Заткнись, но Вальц. теперь верни то, что украл. Верни ключ, мальчик, или вы умрете. Блять! Хэппер! Чего вы ждете? Убейте его! Ты заплатишь за то, что сделал! Маленький мальчик притворяется, что вырос. Но он не вырос. Он драгоценный маленький мальчик. Нет. Этот тоже мертв. Он их просто в мясо разъебал. Смотри, вон там что-то движется. Босс на заводе. Сообщи ему. Эй, с ним творится что-то странное. Блядь! Какого черта? Моя голова. Что со мной случилось? Что произошло? Я на автозаводе. Прием. Ключ. Вальт забрал ключ в АГМ. Все, Вальт. Я иду за тобой.
Где она? Ты? Я уже тебя убивал. В этот раз убью наверняка. Ты один из моих. Забавно. Что ж, прежде чем тебя убить, я дам возможность стать свидетелем важного момента. Все совершает полный круг. Мы возвращаемся к началу. Сейчас ты увидишь, как творится история. История? Нам было 5 лет! Ты мучил детей! Мы были детьми! Вы были частью кое-чего большего. Ты обязан мне тем, что все еще жив. Что ты сильнее других. Лучше. Ты даже сильнее, чем я мог представить. Но все же я сильнее. Есть последнее слово? Что ты сделал с моей сестрой? С сестрой? Что ты сделал с Мией? Эйден, ты живой. Беги. Стой! Надо забрать! Какого хрена?
Ёбывай отсюда! Нет времени! Еще немного! Уже близко! Чуть не сдохли. Ладно, а теперь говори. Кто ты, блядь, такой? Эйден, а ты? Почему ты помогаешь? Покажи мне руку. Давай. Я не кусаюсь. Почти. У нас кое-что общее. Я тоже была подопытной у этих уродов. Мия, ты знала такую? Мия? Нет. Кто она? Моя сестра. Мы были на объекте ВГМ. Я ее ищу. Ну, если она жива, небось продает себя заводу где-нибудь в городе. Что? Я бы ее не винила. Что ты несешь, блядь? Полегче. Время такое. Мир такой. Просто предположила. Нужно найти ее. Давай сначала свалим отсюда. Не уверена, что этот псих далеко. Эй, стой! Черт, быстро! Вход в Централ Луп недалеко. Там мы будем в безопасности. Военные, они здесь!
Привести его. Эйден, вернись на землю. Ты был где-то далеко-далеко. Ты видишь кошмары о том, что он с нами делал? Постоянно. Вот почему я хочу убить этого урода. Вальц в моем списке под 3-м номером. А что с другими детьми из больницы? Ох, когда-нибудь об этом напишут книгу. И лучше не читать ее перед сном. Большинство исчезло, но я наткнулась на одного парня. Он даже спит с ножом в руке. В морозильной камере, где он теперь прячется. И никогда оттуда не выходит. Мы не устраивали групповую терапию, если ты об этом. Так Вальц ставил на тебе опыты. Когда? Долго? Когда? Это словно в тумане. Но мне удалось сбежать через несколько недель. Я тебя не помню. Приму за комплимент. У тех, кто помнит, обычно не лучшие воспоминания. Многие предпочитают забыть меня, если выживают. Ты сбежала. Вроде того. У тебя есть список? Правда? А что, похоже, что я шчу? В городе полно мусора, а я так, кто сделает его столицей чистоты. Кто в списке? Кроме Вальца, мясник, Хакон и... Знаешь что? Это длинный список. Еще несколько пешек, которые заслуживают стрелу в лоб. Кто дал тебе такие полномочия? Ты издеваешься? Самый высокий суд на земле. Я сама себя ими наделила, ваша честь. А ты? Что ты делал с этим гадом Хаконом? Знаю, в это верится с трудом, но он спас мне жизнь. Попав в город, я заразился. Биомаркера нет. Базарцы меня чуть не повесили. Конечно, и я бы так поступила. Он вытащил меня, дал биомаркер, а потом наебал меня. Он всем врет, всем. Когда-то я тоже ему верила. Правда? Расскажи мне. Может быть, в другой раз. Но моя история похожа на твою. Он меня обманул, и погибли люди. Лучше забудь о нем. Или сделай, как я. Когда увидишь его в следующий раз, убедись, что твое оружие под рукой. Ладно, хватит болтать. Пошли. Властный. Мне нравится. Нам пора. Эйден, ты тут? Да, иду. Ого. Я думала, это все. Похоже, Вальц проводил эти эксперименты тайно. Ёбаный псих. И никто в ВГМ не заметил? Заметили в итоге. Я слышала, что его выгнали. А Хакон? Почему он в списке? Это из-за Лукаса? Нет. Хотя мне симпатичны миротворцы. Но нет, мне насрать на Лукаса. Скажи. Это, мой дорогой, долгая история. Скажу, что все в этом списке заслуживают пулю в голову, а Хакон заслуживает что похуже. Твою мать! Она всегда была открыта. Мы заперты. Охеренно. Это же объект ВГМ, да? Ничего себе! Сработало! Где ты это взял? Ты знаешь Дилана? Откуда знаешь Дилана? Знаю, это громко сказано. Он хотел сбежать из города. И от Вальца. Он был напуган чем-то или кем-то. Что он мог найти? Не знаю. Он знал, что я была связана с Фрэнком, но затем Дилан просто пропал. Дилан отдал мне это перед смертью. Его убил Вальц. Вот блядство. Значит, в конце концов он его поймал. Еще Дилан велел найти кого-то по имени Луан. Знаешь, кто это? Может, нам суждено было встретиться. Вселенная не просто так свела нас. Что? Луан — это я.
Дилан хотел связаться с Фрэнком. Он сказал, что командир Лукас кое-что нашел. То, что так давно искал Вальц. Он хотел сбежать из города, чтобы это не досталось Вальцу. Ключ ВГМ? Он у меня. Наверное. Лукас погиб из-за этой штуки. И Дилан тоже. Смотри, не стань следующим. Это ценная вещь. А для Вальца бесценная. Так что не теряй его. Берегись! Что происходит? Невероятно. Должно быть, Вальц включил генераторы. Вальц? Зачем? Понятия не имею. Кто знает, что у него в башке. Давай. Живо, пока Дамы и снова не господа, выключились. поезд задерживается. Администрация метро приносит извинения за неудобства. Будьте осторожны при выходе из вагона. Спасибо за внимание. Пожалуйста, блядь! Быстрее, Эйден! Похоже, дорога в Централ Луп открыта. Дамы и господа, поезд задерживается. Администрация метро приносит извинения за неудобства. Будьте осторожны при выходе из вагона. Спасибо за внимание. Я видом любуюсь. Смешно. Блять. Черт, смотри! Тут тоже свет! Гляньте, светится. Это охуенно! Давай на крышу! Сверху посмотрим! Дуй наверх! на небеса! Эйден, быстрее! Нужно увидеть это с крыши. Эй, где ты? Черт! Я ошиблась. Ни хера не видно. Я правда думала, что получится. Нас наебали. Ладно. Здесь хоть тихо. Да. Вот и прихожу сюда, когда я в ярости. То есть часто. Поверь. Смотри. Эйден, снова загорелись. Они, блядь, снова горят! Видишь, Эйден? Ты видишь? Как красиво! Глазам не верю! Нет! Просто не могу поверить! Ладно, ты видишь? Вижу, Даниор. Я наверху. Это того стоит. Когда? 15 лет темно, а тут раз и такое. Да не знаю я. Но мы должны узнать. Тогда заходи в закусочную и поговорим. Ужасно соскучился по тебе. Надираясь пивом и трахая официанток. Ты меня знаешь, я такой. Встретимся там, дуралей. Что-то не так. О, нет. Нет! Нет! Твою мать! Что, блин, происходит? Это рыбий глаз? Как туда попасть? Рыбий глаз подождет. Подождет? Почему? Нам нужно проверить подстанцию. Одна рядом с башней МТ. А как же рыбий глаз? Послушай, я хочу помочь тебе. И я помогу. Но ты должен понять, это впервые. Уже более 10 лет ничего не менялось. 10 лет, ёбаный тип! Мы должны все проверить. Как попасть на подстанцию? Это старый параплан. Он поможет тебе попасть туда, куда не забраться. Просто давай за мной. Что? Луан, стой! Блять! Неплохо. Для новичка.
Легче, чем кажется. До сих пор не могу поверить. Вальц каким-то образом включил свет. Но зачем ему это делать? Он никогда никому не помогал. Зачем ему снова давать людям свет? Ты уверен, что это был он? Он использовал ключ ВГМ на автозаводе. Тогда свет и вернулся. Логично. В прошлом военные заняли завод ради элементов питания на холмах. Но я понятия не имела, что их еще можно использовать. И запитать половину города. Береги этот ключ, Эйден. Черт знает, на что он еще способен. Нам пора на подстанцию. Неплохо. Но тебе нужно потренироваться, чтобы обогнать меня. А это была гонка? Вся жизнь гонка, Эйден. Гораздо лучше, Эйден. Управляй ветром. Или он будет управлять тобой. Хорошо, отсюда уже не так далеко до подстанции. Иди и запусти ее. В одиночку? Ты большой мальчик, разберешься. Есть еще одна у метро. Я туда. Если мы заставим работать хотя бы одну, то сможем включить их все. Но как это сделать? Это не космическая техника, Эйден. Это старые приборы. Нам нужно проверить предохранители и кабели. Этот параплан, можно его как-то улучшить? Возможно. Но это лучше спросить у мастера. Эти парапланы были любимыми игрушками ночных бегунов. Ты ночной бегун? Я? Ночной бегун? Если бы. Они были невероятные, Эйден. Настоящие герои. Все, что у нас общего, любовь к стимуляторам. Но, может быть, когда-нибудь. Эй, ты не видел где-то тут ренегатов? Нет. Видишь, рядовой? Успокойся и дай Аглоту подумать. О чем тут думать? Почему бы не вернуться на базу? А ты кто вообще такой? Тот, кто может помочь. Пытаюсь понять, что с электричеством. Что-нибудь знаете? Это секретная военная информация. Мы пытаемся понять, как попасть наверх. Давай, расскажи ему все, чего уж. Подробно. Это что, тайна? А? Мы должны заставить эту херню заработать. Вот и все. Мой коллега сильно упрощает, но суть верна. Судя по всему, электричество вернулось, а это, похоже, подстанция. Благодаря им можно всему городу вернуть электричество. Нам дали приказ вернуть подстанцию в эксплуатацию. Короче, снова ее включить. Увы, без альпинистского снаряжения попасть к ней будет трудно. Миротворцам нужно электричество? Что будете с ним делать? Использовать? Сам как думаешь? Господин, похоже, интересуется, что будет, если электроэнергия окажется в руках миротворцев. Ответ относительно прост. Кто владеет энергией, тот владеет городом. Я заберу себе снаряжение. Хочешь помочь? Ты окажешь миротворцам огромную услугу. Эй, мелкохуйцы! Электричество!
выгонит всю вонь. Останется только спалить ее. Что он там сказал? Вроде что-то там про свою мать и козла. Тупые миротворцы! Мы заберем ваше электричество! Спасибо вам большое! Кончай их! Меня зацепил. Ох уж эти базарные придурки. Друг, а ты кто? Где научился так драться? Я Эйден. Эй, парни, знаете шутку? Что сказала пуля челу, в которого попала? Просто мимо пролетаю. Ага. Ты отрубил ему конечности мачете, не Тав? Технически мачете — холодное оружие, а пули нужны... Я рад, что ты цел. Еще хочешь забраться туда, Эйден? Конечно, не за даром. Мы щедро платим специалистам. Почему бы и нет? Если понадобится помощь, используй рацию. Аглот шарит в электронике. Но отсюда я не смогу оценить уровень повреждения аппаратуры. Аглот — настоящий дока в электронике. Думал, ты хочешь туда залезть. Поблагодарил меня за нашу работу. В такие моменты я вспоминаю, ради чего я. Я внутри. И что там? Кто-то очень спешил, когда отключал ее. Полагаю, что разомкнута главная цепь. Найди кабель и подключи источник питания к передатчику. Это восстановит цепь. Эйден, ответь. Прием. Я на подстанции. Подключаю кабель к передатчику. Все оказалось не так-то просто. Уверен, что справишься? Встретил миротворцев. Они не могли добраться до подстанции. Так вот, почему ты молчал. Ты бы их видела. Они такие милашки. Ты знаешь, что это может дорого обойтись, да? Миротворцы, они ничего, но не из тех, кто помогает людям по доброте душевной. Без них я бы не справился. Кроме того, они внизу, а я наверху. Трудный выбор, да? Я имею в виду, да пошли они нахер. У них есть свои люди. А что насчет народа? Кто-то должен быть на их стороне. Кто, если не такие, как мы? Я подумаю. Только не слишком долго, Слоупок. Что? Я уже закончила, а ты все еще возишься. Снова соревнуешься? Подключил. Что дальше? Включи блок управления. Он в диспетчерской. Уже иду. Твоя помощь — вклад в повышение безопасности города.
Я говорю это, чтобы ты понял, что тебя ценят. И понял, насколько это важно. Ладно, спасибо. Наверное. Эйден, ты справился. Кто бы подумал? А что такого-то? Просто дразню тебя. Встретимся в закусочной. Это может стать началом чего-то прекрасного.